Всем привет из Северного Степного Крыма. Сегодня у нас уже 15 сентября 2020 года. На градуснике сейчас 20 градусов тепла, 11 часов ночи. И хочу показать вас. На пасеке стоит аромат. Пчелы делают осенний мед. Многих пчеловодов даже в Крыму удивляет, что у меня есть взяток. Но он у меня есть. Всегда на этом точке. Здесь мало стоит пчелосемей, я поэтому не разгоняю большую пасеку. Чтобы у меня был такой стабильный взяток. Пчелки гудят. Здесь слышно будет, там машина едет, сейчас мешает. Там пчелка бегает, сейчас отойдем. Вот. Также скажу вам, близко не показываю, потому что на фонарик пчелы полетят. Бросаться будут. Машина проедет. Все семьи делают мед. На этом взятке пчелы у меня наращивают сейчас зимовалую пчелу, потому что вся пчела летняя у меня отмирает. В зиму идет только пчела, выращенная сентябрь-октябрь. Вот. Даже из сентябрьской пчелы часть отмирает, которая работала там, расплод выращивала и так далее. 20 градусов тепла, кстати, а на улице довольно-таки прохладно. Воздух такой свежий. Скажу, уже не такой, как было жарко прям. Воздух такой, вон моль летает. Видно будет, нет? Моли у меня тьма. 20 градусов тепла. Благоприятствует очень. Довольно-таки еще жарко. Днем 30-32 в среднем. Прогревается ночью 20, но под утро там градусов 15 упадет. Это так. До утра стынет. Вон. Моль лезет в ульи, пчелы ее гоняет. Можно наблюдать, как это происходит. Пчела, кстати, может полететь из-за моля. Здесь. Очень все семьи гудят, все делают мед. Показатель наличия взятка. Как-то так. Всем пока.